Всем привет, ребята! И мы уже купили чемоданы спустя один день после того видео, потому что поездка была организована, путевка была организована на сегодня в 12 часов. Сейчас только 10, поэтому, в принципе, у нас 2 часа. Поэтому успеем подготовиться. Вот наши чемоданы. Мы, кстати, уже купили билеты и паспорта. Ну, как паспорта купили, они у нас были. Там мы летим вообще на море, там должен быть для нас отель уже Я не знаю, как это говорить. Короче, там должен отель для нас быть куплен. Доперла все-таки. Доперла. За нашей квартирой будет присматривать соседка, которая одновременно же моя подруга. Вы знаете, вы видели уже мой день, где она там. Она будет за ней присматривать. То есть квартира полностью в ее расположении. Пойдем. Я только не знала, там можно купить купальники, у нас их нету. Потому что никогда на море не ездила. Идите, что там. Бери, чтобы ходить там. Дай ему чемодан. Так, сейчас будем собирать. Главное, паспорт, билет, самый конец положить в самое, да, чтобы потом не искать их по всему магазину. Все, если собирать что хочешь, я свою собираю, на свою кепку собирай. Так, я возьму себе вот эту пижаму. Так, возьму пижамку. Так, во-первых, я возьму себе кепошку. Не влезает. Что делать? Не знаю. Оставь ее дома. Окей, возьму себе пижаму. Что еще можно взять? Ну, бери, что хочешь. Я возьму себе, костюм. Вот этот вот. Так, вот это я возьму. Вот это я возьму. Так, что еще можно взять? Кстати, возьми такой же комбинезон, как у меня. Да зачем? Вот этот возьму. Так у нас. Потому что если брать мало вещей, то потом тебе не в чем будет ходить. О, мой любимый комбезик. Жилетик. Слушай, дай мне. Я обиделся. Ну на чё опять? Господи, успокойся. Я же просто пошутил. Ладно. Мы уходовые средства не будем брать, потому что там просто не надо за собой ухаживать. Там ты постоянно нормальный. Кстати, да, у нас там на неделю билетик. На целую неделю. Поэтому надо брать много одежды. Поэтому мы тут сидели практически полчаса и снимали только как мы берем. Пижама у нас еще одна есть, как вы помните с прошлого ролика. Напоминаю, что за нашей квартирой будет приглядывать соседка. Вот. На. У нее тоже есть животные. Она, моя подруга, будет приглядывать за всеми вот этими вот. Ее, короче, квартира будет в нашем распоряжении. Иногда мы ей будем звонить. Возьмем кошелечек. Кто тебя не сжал? Так, это твой телефон. Это мой кошелек. Так, стоп. Да, блин. Так, это мой, это твой. Угу. Короче, соберемся и включим камеру. В общем, ребята, мы уже собрались. Идем, короче, в лифт. И будем уже выходить в самолет. Пойдем. Мы, короче, пришли, чемоданы собрали. Стоим в очереди, ждем, пока все пройдут. А очередь тут не маленькая. Так, ребят, почти вся очередь прошла. Мы сейчас идем. Здрасте. Здравствуйте, показывайте ваши билеты и паспорта.
Вот паспорт и вот билет. Так, хорошо, проходите на борт. Так, на борт еще рано. Здрасте. Билет и паспорт. Вот. И вот. Все, вот, забирайте. Все, пошли. Пойдем. Так, здрасте. Здрасте. Так, что у вас там? Ничего, вроде запрещенного. Наверное, сломался. Угу. Так, все, ждать ее только осталось. У вас там тоже вроде ничего нету такого. Он точно сломался очень, наверное. Ну хорошо, до свидания. Угу. Так, ну все, ждем рейс. Так, ребята, наш рейс пришел. Сейчас все пойдут в посадку. У нас первое место, поэтому мы идем первым. Здравствуйте. Здравствуйте. Можете проходить на борт. Угу. Так. И мы садимся сюда. Это вот. Все. Это не наше. Ну и все там начинают уже проходить. Типа там на борт, все остальное там. Рейс отправляется только через 5 минут. Так, погнали, затаримся. Так, кошелек достал, ну сейчас достану, подожди. Билет сюда. Погнали. Только есть 5 минут. Так. Ой, шоколадку возьму. Сюда надо. Ты бери, что хочешь. Давай чипсы. Все. Так, ну я попить себе возьму еще апельсиновый сок. И я себе тоже. Все. Бери, пошли. Пойдем, потому что до ужина ждать еще долго. Все. Осталось только ждать, пока прилетим. Прошло 5 минут. Мы взлетаем. Пристегните ремни. Давай. Я пристегнулась, все. Ждем. Все, мы летим. Если что, официант подойдет потом. Когда уже надо будет, ну, типа, он там в своей каюте, там что-то делает. И когда уже будет обед, тогда он уже подойдет. Уже обед. Так, давайте, что вы желаете. Так, сначала я. Угу. Что вы хотите? Давайте маленький сок в коробочке. Угу. И вот это. Хорошо, до свидания. Тибери. Здравствуйте. Здрасте. Можно мне, пожалуйста, вот этот, я не знаю, как его зовут, и пироженку. Хорошо, до свидания. Почему он говорит до свидания? Не знаю. Кстати, да, сок мы до сих пор не выпили. А я свой уже допиваю. Вот это. Все, я его полностью выпила. У вас есть где-нибудь тут мусорка? Нет, придется хранить до этого, до посадки. Я чуть.
Так, уже наступает ночь, и везде выключается свет, и надо спать. Думаю, спать не будем. Когда все заснули. Фиола до сих пор летит, мы не спим, мы любим ночью потусоваться. В самолете особенно. Есть что, да, мы поменялись. Мне была шоколадка, а ей чипсы, потому что она захотела чипсы, а я захотела шоколадку. Ну и осталось только ждать утра, мы будем потихоньку ложиться спать. Угу. Пассажиры, скоро посадка, просыпаемся. Кого? Посадка скоро, я быстрее тебя встала. Понятно. Через сколько посадка? Не знаю, наверное, где-то через полчаса. Понятно. Ну все, осталось только ждать. Посадка. Опа, все. Мы приземлились, пассажиры, можете выходить. Ну все, пойдем. Чемодан забери. Я-то заберу. Ты тоже забирай. Пойдем, пойдем. Остальные там сами пускай выходят. Так, ну все. Это нам уже не надо, это кто отсюда летит. Все. Привет, короче, ребят, мы уже дошли. Если что, нас предупредили, то что в этом отеле все говорят по-русски. Здравствуйте. Здравствуйте. Мы бы хотели ключ с 3-й комнаты. Хорошо, сейчас. Вот он, ваш ключ. Хорошо, спасибо. Погнали купальники купим. Здравствуйте. Здравствуйте, вы купальники или что-то другое? Купальники. Ну все, тогда выбирайте. Я не знаю, тут что-то как-то все мне не нравится. Ну мы ж сюда временно, камон. Но купальники потом куда денем. Куда-нибудь наденем. Я себе вот такого хочу. Окей. Окей, этот возьмем. Ну все. Мы выбрали. Угу. Можно их. Так. По карте или наличными по карте? Сейчас я все сделаю. Угу. Все, оплата пошла. Успешно. До свидания. До свидания. Тут есть такой классный ресторан. Я хочу, чтобы ты там побывал. Погнали на 3-й этаж. Пойдем. Так, ребят, мы уже приехали. Тут, кажется, занято. В натуре, что ли? Я не знаю. Ну, ты видишь вот эти вот вещи, типа, я не знаю, может, их просто так оставили. Пойдем посмотрим. Если нет, то я их выкину. Ага. Да тут вроде никого нет. Господи, я уже, блин, знаешь, как перепугалась. Так, окей. О, денежка. Денежка лишняя не побежает никогда. Окей, давай собирать пакеты. В чемодане там ничего нет. Зачем их вообще тут? Короче, пакеты мы вынесли. Это полный капец. Но мешочек мы себе оставили. Он довольно прикольный. И вот такую игрушку. Она тоже реально классная. Я в нее уже в детстве играла. Тут фотик, тут бутылочки. Ну, короче, это там было письмо, типа еще, типа вот это вот все. Это будущим хозяевам. Поэтому мы будущие хозяева. Мы тут и типа, ну, делаем, что хотим. Так, купальники здесь пускай лежат. Я надухаюсь. Хотя они с ароматом эти клубники. Так, окей. Ключи сюда. Телефон, паспорт, кошелек. Билет обратно нам еще надо сделать, а вот этот билет, он обратный вперед. Так, путевку нам уже не надо. Так, вот вещи. Их вообще надо в шкаф.
Вот это вот все я, пожалуй, в шкаф поставлю. Все вещи. Я, пожалуй, тоже не погнали. Так, вот шкаф. Так, мой кошелек сюда. Так, телефон я поставлю сюда. Я положу рядом. Так, паспорт я положу наверх. Билет тоже. Давай вот это вот все вещи пониже убьем, чтобы сюда можно было одежду положить. Давай. Бутылки все вот в этот шкафчик берем. Ну, спасибо прошлым хозяевам. Если бы не они, нам пришлось все покупать. Так, мои вещи вместе с твоими. Что тебе не нравится? Так, это наш телек. Мы потом еще сходим дисков купим, но потом их просто заберем с собой. Вау. Ты видишь, какая тут высота? Вижу, блин, это капец, как красиво. Так, Кейт, надо определиться, где-то кто спать будет. Либо здесь вместе, либо по раздельности. Кто-то там на большом, а кто здесь на одной. Вообще там, по идее, для малыша типа комнатка. А нам же все равно. Мы ж тут одни живем. Давай я буду в комнате там спать. Я просто не хочу вместе спать. Окей. А скоро, ребятки, ждите вторую часть нашего влога. В следующем влоге мы пойдем на море, и мы пойдем, короче, тут есть парк, прикольно очень. Мы туда еще пойдем. Всем пока!